Правила техники безопасности в виде спектакля в областном театре «Кукол» состоялась премьера постановки «Пригоды в чаревному лисе» – поучительного спектакля о том, как нужно вести себя в чрезвычайной ситуации, а также о том, как ее избежать. Спектакль прогоды в Черевном Улисе это постановка новой пьесы, написанной автором из Черкас Анной Пилипенко. Премьеру спектакля назначили на 17 апреля не случайно. Ведь в этот день в Украине отмечают День работников пожарной охраны. А тематика спектакля как раз пересекается с одним из главных принципов деятельности службы ГСЧС предотвратить. Виставі говориться про те, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях при пожежі, при знаходженні на льду, в лісі, при зустрічі з дикими звірями, ну і так далі. персонажи спектакля – девочка-всезнайка Соня и мальчик-озерник Андрей. Он э, очень интересный хлопчик такий і йде хочет все впізнати э, и бежит сам до лесу, а Соня его не могла вмовити, чтобы он туда не шел. Ну, такой мальчишка, я бы не сказала, что он сильно хулиганистый, просто из-за того, что он не знает каких-то элементарных правил, как, как нужно себя повести в, в той или иной ситуации, опасной для жизни или там для здоровья, из-за того, что он не знает, попадает, как говорит по-украински, в халепу. Вот. Ну и у него есть, слава богу, подружка, которая его выручает в этих, в любых ситуациях, потому что она как раз знает правила, которые должен знать каждый ребенок. На премьеру спектакля были приглашены дети младших классов, а также учащиеся детских садов и интернатов. Как оказалось, основные правила безопасности они уже знают. Из зала доносились подсказки главным героям спектакля. Хотя в этом, может, и была главная режиссерская задумка «Прыгод в черевном улисе».